Всем привет, дорогие друзья, с вами Кэтхипа, и сегодня мы будем играть в DOS. Это Dawn of Zombie, Dawn of Zombie Survival. Это, можно сказать, типа Лдоя, нет, не Last Emperor Z, а Last Day on Earth. Что-то типа этого, только мне кажется поинтереснее. Я чуть-чуть развился, построил типа домик. Ну, это, в принципе, клон, только, мне кажется, получше клона. В него как-то интереснее играть. Ну, это я так считаю. Наверное, я буду снимать эту игру, а не Лдою. Потому что, у меня она как-то больше зашла. Вот. Здесь есть задания. Вот они в правом верхнем углу. И, в принципе, все. На ходу вы, наверное, разберетесь. Потому что я уже чуть-чуть поиграл, разобрался. Я не начал снимать обучение, там все такое, чтобы... вы не видели, как я здесь туплю, разбираюсь в этой игре. Так вот, нажимаем вот сюда и получаем награду. Круто, теперь вещи в относительной безопасности. Простое хранилище, это было задание. Так, не заметил, как у меня по бою, как бы чего рану не занести. Будь другом, сделай самодельную повязку. Окей, сейчас сделаем. Тут у нас стоит типа такая станция. Ну, не станция, а типа рация. Только получше. Здесь у нас ящик, склад. И, в принципе, все. Такой маленький домик. Далее я буду его расширять. Так, сделать самодельную повязку. Сейчас все сделаем. Так, не туда. Заходим вот сюда. И что нам нужно для повязки? Вначале надо изучить. И я все могу сделать. Так, все. И задание сделано. Повязка готова. Это автоигра. Вот сюда то есть нажимаю, и он так же, как в Лдое, все сам делает. Принести самодельную повязку занозе. Кстати, про занозу. Вот это, короче, девушка. Ее зовут Заноза. Да, странное у нее очень имя, но такое имя. Вот. Она, короче, меня спасла и все такое. Так. Спасибо, это поможет. Завершить все. Нам все еще не хватает дерева. Пожалуйста, найди еще десяток досок. Понятно. Сейчас надо за досками сходить. Они здесь, неподалеку. Просто можно вот так вот взять и все. Или же просто сходить и срубить дерево. Есть вот такие вот маленькие деревья. Их можно топором разрубить. Есть которые побольше. На карте сейчас посмотрим, где такие деревья. Давай. Вода. Нет, это то же самое. Вот. Есть, короче, деревья, которым нужна бензопила. Ну, то есть, смотрите, какое это дерево и какое это маленькое. Вот. То есть, еще в будущем мне нужна будет бензопила. Сделали это задание. Все. Сыроват, конечно, но не время выбирать. На территории все что-то растят. Или отбирают у других. Что-то не понял. Отбирать тебе пока рано, придется осваивать фермерство. В общем, копай грядку, а я пока прогуляюсь по окрестностям. Так, мне нужно грядку сделать. Заходим сюда, крафт, грядка. В принципе, я все могу сделать. Создать. Колодец у нас на каком? На 6 уровне. А я пока... Так, какой уровень? Я 5. В левом нижнем углу показано, какого я уровня. Так, куда же поставить грядку? В принципе, поставим ее сюда. Нажимаем сюда. Так, грядка. Она маленькая, я думаю, она как в Лдое большая будет. Ну да, поставим ее сюда. Все. Задание сделано. Кстати, надо залутать этого зомби. Кстати, здесь их называют не зомби, а гориллы. Я не знаю, почему гориллы. Так.
Здесь можно что-нибудь посадить? Рецепты. Картошка. У меня, по-моему, где-то такая штучка была. В сундучке. А, что за лаги? Нет. Такой штуки у меня не было. Нет, это не то, это не жареное мясо. К сожалению, такой штуки у меня не было. Вот я и вернулся. Пропал ненадолго, на секунд 10-20. У меня просто неполадки с интернетом были. В этой игре нужен интернет. Так что продолжаем играть. Угу. Поговорить за заноза. Хорошо, сейчас где-то заноза. Поговорить. Неплохо. Я тут встретила одного бродягу. Мы поговорили, и он, не поверишь, отдал мне тушенку и картофельную рассаду. Тушенку оставим про запас, а клубни посадим. Ага. Так, пошаговая инструкция сот огород для чайников. Смотри, нужно не только закрыть клубни на грядке, но и полить их водой. Думаешь, у тебя получится? Не слишком сложно. Попробуй посадить хотя бы один клубень. Все, посадим, все. Так. Значит, клубни сюда. Ну и водичка. Разделить можно? Еще. Вот так вот. Созви. Я, наверное, это нечаянно. Наверное. В смысле осталось 4? Пойдем. Здесь есть водосборник. Нету, да? Нет, водосборника нету. Мне просто нужен водосборник, если он здесь вообще есть. Так, наковальня, повязка. Нет, походу, реально нет. Здесь даже самопал есть. Здесь, наверное, блок, все такое, да, все, что у нас Д есть. Нет, пистолет Макаров, АКМ, а вот блок. Блочный блок, разводный ключ, чап, УАЗ, танк. Прикольно. Чоппер есть? Было бы классно, если бы был чоппер. Нет, по-моему, чоппера нет. Или я его просто не заметил. Так. Зачем вообще спальный мешок? Прикрываю шкуру, набитая ветошью, все лучше, чем спать на земле. Здесь разве спать можно? Ладно, потом проверим. Так, что еще можно сделать? Самодельный молот. Да мне, в принципе, пока не надо. Так. Да, все, в принципе. Задание выполнено. Это прирожденный фермер. Когда-нибудь достанем тебе рубашку в клетку. На ферме все так ходят. Убежище пока выглядит довольно не обжито. Нам очень много всего придется построить. А для этого будет нужны бетон и арматура. Лучше сразу сделать запас. Бетон и арматуру можно добыть, разбив молотом бетонные блоки. Думаешь, у тебя хватит селенок разбить хотя бы один, пока у нас нет молота? Мы не ответим на этот вопрос. Потому сделай-ка самодельный молот. Самодельный молот. О, арматуру получил. Сейчас сделаем молот. Только нам нужен бетон. Так же, как и предлагается. У нас срочно поесть. Картошечка. Съесть. Еще. Сейчас я полностью здоров. Ну, то есть не голоден. Доски, как и... То есть бетон, как и доски, валяются на земле. Можно найти на земле. Если вот так бегать по карте. Ну, конечно, не такой часто, как доски. Но все же найти можно. Я еще очень часто находил. Так. Где же? Чем искать? Это горелый.
Вот. Вот он. Бетон. Плюс 2. О, вот целых 2, даже 3 бетона. Это метательный камень. 2 бетона. Ого, ничего себе, сколько бетона. А, это уже молотом надо. Чего? Сейчас сделаем плод, создать можно было. Все. Вот создан. Так. Ого, ничего себе, у него прочность кончается быстро. Даже очень быстро. Чего? Эти разобьем. И как раз нам на все хватит, надеюсь. Так. Да, быстрее, быстрее. Долго это все делается. В принципе, наверное, нам еще на 3, наверное, таких бетонных блоков хватит. Новый уровень. О, очень классно, я теперь могу сделать всего 3 новые вещи. Колодец зато могу. А, вот, вместо водосборника здесь колодец. Что я вообще затупил. Так. Все, да. Мощный инструмент, таким можно и по голове дать. Ужас какой. Животерпчет точно, я же не завтракал. Если ты тоже, лучше развести огонь. От сырой еды мало пользы. Только давай сразу разведем основательный костер. Металлолом уже есть. Нужны бетонные арматуры. Поищешь? Чтобы найти все необходимое, разбивай бетонные блоки на юго-западе у столба с репродуктором. Чё? Бетон есть, арматура есть. Осталось научить тебя разводить костер. Отлично, я тебе покажу, как бродяжник разводит огонь. Бетон по кругу, бетон по кругу, так огонь не задует. А арматура пойдет на 3 ног для котелка. Все понятно? Смотри, не обожгись. Сейчас все будет. Так, где там медом? Вот он. Угу. Пока все чики-пуки идет. Так. Нужно изучить колодец и тебе. В первую очередь создать тебя. А колодец... Нет. Сейчас сделаю вот это и создам колодец. Так. Сюда поставим. Без очага дом не дом. Рецепты. Это уже улучшение. Так, приготовленные грибы, печеная картошка, жареное мясо. У меня есть где-то есть мясо, по-моему. Нажимайся, крестик. Нет. Так. Где-то у меня есть мясо. Где-то было мясо. Да, вот. Нет, не разберись. Так. Все. Положим сюда. И все. Только все. Начать. А я пока схожу, деревья порублю. Что мне нужны деревья. И металлолом. 1 металлолом нужен. Отлично. Срубим это дерево. Отлично, я теперь могу сделать целый колодец. Где колодец?
И просто отлично. Теперь мы сможем добывать воду. Очень-очень хорошо. Поставим его куда-нибудь сюда. Так, нет. Хотя, в принципе, да. Можно туда. Все-таки лучше, мне кажется, поставить вот сюда. Отлично. Все, да. Здесь 9 минут. Даже просто зачерпнуть флягу и все. Понимаю, что был водосборник. Так, стоп, не иду. Так, собираем. Пустые фляги есть. Да. Пустые фляги есть. Все. Положим это вот сюда. Так, вот сюда. Угу. Вот так вот. Цифра другая, да? А это что у нас? Пока нет рабочих. Улучшить. В принципе, я улучшить пока не могу. Сейчас посмотрим на карту. Может там что-то новое, потому что я мне только один раз смотрел. И все. Ученые из института говорили, что ищут вакцину от мутации горилла, но лекарств так и нет. Территории, полдень, туман. Вот ночное убежище. У нас что это у нас пустоши? Это вымерший лагерь. После леса. Тихая роща. Заброшенная деревня. Что еще? Обычные, опасные враги. Перелесок. Понятно. Понятно. В принципе, не знаю даже куда пойдем. В принципе, пойдем мы в следующем видео. А пока, наверное, все. О, у нас низина. Вот. Дикая степь. Выжженные земли. Я думаю, здесь самое опасное. В принципе, да. На этом мы и закончим этот видеоролик. Если вам понравилась эта игра, то ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите в комментариях, что вам она понравилась. Или же просто что-то пишите в комментариях. Ну а всем удачи, всем пока.